дрессировать Чипа. То есть собак. Вот видите, как он. Надо сначала купить корм. Не знаю, любой, но чтобы собачий был корм вот такой. А Чипка уже от него без ума. Чип. Здесь покажу. Но Чипка уже дрессированный. Если собака не садится, ее вот, если она стоит и понимает, что вот так вот вы ей сделаете, и вкусняшку дать, чтобы она дальше понимала. Дальше. Лежать. Молодец. Я знаю, что, конечно, лежать это вот так, но у нас это стоять. Стоять он еще плохо умеет. На, умница. А если он не выполняет ваш щенок, то просто его ложите. И дайте опять же вкусняшку. Ну что, Чип, суслик, будем делать? Сидеть. Молодец. Суслик. Суслик. Давай суслик. Извините, он нормально не умеет почему-то. Он не может стоять. Чип, суслика, суслик, суслик, суслик. Ну что ты? Ну сядет, сидеть. Суслик, суслик, ну суслик. Вот молодец. Он так равновесие держит, он нормально не может. Видишь, не пустой. Лапы мохнатые. Пишите, пожалуйста, в комментариях, ваша собака спит у вас на кровати или нет. Чепух, прыгай, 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 прыгай сюда, прыгай, прыгай. Вкусняшку хочешь? Прыгай, прыгай. Молодец, пойдем. Сейчас мы с ним с Чипом поиграемся в игрушки. Как научить собаку, чтобы она отдавала вам игрушки? Например, вот у нас вот стеночка лучше проблема. У нас мячик давайте. Вот у нас игрушка по кличке Пуль. Чип. Хочешь мяч? Мяч. А вот. Нет, мячик. Мячик, Чип. Мяч, не позорь меня, говорю. Давай. Так, неси мячик. Неси, молодец. Отдай. Вот умница. И давайте вкусняшку берите у него и давайте вкусняшку показывать, он вам отдавать будет. Вот, молодец. Так, какие еще команды? Ну, нельзя, это вы ему говорите, нельзя, не надо его поощрять за это. Иначе он подумает, что это правильно, он так и начнет делать. Да, Чипок? Мы уже к кровати привычным. Чип, сюда, куш, садись, ну садись. Вот так. Такие вот у нас собаки. Спим вместе. Потому что этот щекастик не хочет по полу лежать. Зато эта псинка умеет танцевать. Чип, на пол, на пол. Иди сюда, на пол. Молодец. Ковры тут. Сейчас, подождите, ковры уберу. Так, Чип. Танцуй. Танцуй, давай, танцуй. Молодец. Молодец. Еще станцуй. Иди сюда. Нет, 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 нет. Нельзя. Станцуй. Чип. Танцуй, танцуй, молодец. Ну давай, давай сюда. Танцуй, давай, танцуй. Ай, да умник. Умка ты мой, маленький. Сейчас еще команду попросить. Попроси. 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 Хочешь вкусняшку? Попроси. Молодец. Вот такие мы команды выучили. Чипок. Кружись. Еще кружись. Молодец. Бери. Ну и напоследок наша любимая команда, то есть моя любимая команда Сус. Сус. Молодец. Ну и это все. Всем пока, подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки.